выкопал глубокий был и смотрите царский билон классное начало копа ну вот да и за 40 45 46 прыгает давайте попробуем копнуть вместе посмотрим может в этот раз будет тоже что-то интересное Попалось нам вот такое какое-то народное творчество друзья, всем добрый день. Приветствую вас на своем канале о пошуках пригод. Сегодня я копаю поле, песчаное поле. Первый раз копаю на нем. Ну, интересное место. Тут домики стояли. Там справа от меня, вот там село. Показывать его я не буду. Место, кто знает, тот знает, но тем не менее. Хожу где-то уже полчаса. Очень много тут пенициллиновых пробок. Ну, попался хороший сигнал. Я его э, выкопал. Глубокий был. И смотрите, царский белон. Классное начало копа. 10 копеек 1905 года. Вот такая вот классная монета. Сразу попалась. Будем копать дальше. Будут хорошие сигналы, буду обязательно включаться, показывать. Где-то там он, трактор работает в поле. Видите. Мы ему не мешаем, он нам. Копаем, друзья, дальше. Да, забыл сказать, копаю, как всегда, со своим незаменимым помощником NoctaScore 3. Хороший прибор, очень я им доволен комментариях вы спрашиваете, как он по пляжу. И по пляжу замечательно, и в поле достойно отрабатывает. В общем, такие, друзья, дела. Копаем дальше, будут сигналы, буду включаться, обязательно вам показывать. Ребят, снова включился. А вот там мы с вами копнули 10 копеек 1905. -го. тут есть неплохой сигнал. Смотрите. Ну вот и за 40, 45, 46 прыгает. Давайте попробуем копнуть вместе, посмотрим. Может в этот раз будет тоже что-то интересное. Ну, в любом случае сигнал покажу. Чтоб там не было. Хорошая или пенициллин. Не всегда коп это только хорошие находки. В основном это ерунда. Не выкопали друзья сейчас попробуем пином непонятно где, где наш сигнал Это вроде в ямке еще главное лопата его не задеть ух ты будет обидно Еще не выкопали. Но попробуем. Обещал онлайн. Будем копать онлайн. Тем более не лес, поле. Как бы проще, чем в лесу, хоть корней нету. Но непонятно. Вообще непонятно где наш сигнал сейчас если не выкопали выключусь выкопаю онлайн выкопаю покажу. друзья, выкопали. Смотрим. Вот, по-моему, что-то я и вижу. Видите, друзья. Какая-то шмурдятина. Ну, а сигнал был хороший. Ну, что ж, друзья, не унываем. Копаем дальше. Надеюсь, что-то попадется. Тут вот тоже какие-то есть, кстати, цифры. Ну, не знаю, что это, от чего это. В общем, друзья, встретимся на следующем хорошем сигнале. Друзья, хожу дальше. Небольшая мрячка такая началась, но ничего. Главное, чтобы не сильный дождь. Я думаю, нам вот мрячка это не помешает. За, зато не будет жарко. Был сигнал <с goals> в верховой. Его выкопал и смотрите, попалось нам вот такое какое-то народное творчество. Что все творение означает, я не знаю. Но ну, думаю, покажу вам ради интереса. Копаем, друзья, дальше. Надеемся на что-то интересное. Будут сигналы, обязательно включусь и вам покажу. Ребят, извиняюсь за ветер, если будет мешать. Хожу дальше, трактор все ближе. Был очень классный сигнал. Копнул его из этой ямки. И чуть не стало сердце. Смотрите, какой цвет. Но, увы, это советик на патина, блин, вообще, как выпал в песке. Вообще думал, блин, золотина. Ну ничего, друзья, не унываем. Такие, вот за такие моменты мы любим коп. Копаем, друзья, дальше. Надеемся, действительно, рано или поздно нам попадется что-то действительно ценное и золотое. Копаем, друзья. Ребят, давно не включался. Сигналы были, но в основном пенициллиновые пробки. Ходили мы с вами вот там по бугорку, а теперь я решил вот сюда опуститься, тут тракторист тут недавно только прошел посреди поля такой куст. Думаю, попробую тут походить. Такое место, там село. И включился, потому что поймал классный сигнал. Вот слушайте. ВДИ 54. Давайте попробуем копнуть с вами его вместе. Может быть что-то интересное нам и попадется. Сигнала очень много, но много мусора. Выкопали, друзья, сигнал особо не поменялся. Давайте возьмем пин поищем. Прибор поет. Друзья, вы видите? Я уже вижу. Есть монета, друзья. Смотрите. Монета большая. Похоже, трешка Николая II тысячу, ну не, 1873 год. Николая II формат, а монета это, по-моему, Александра II, если не ошибаюсь. Сохран, конечно, подкачал, но сохран не выбирают, друзья. Ну что ж, уже интересно. Копаем, друзья, дальше. Будут сигналы, обязательно включусь и вам покажу. Ребят, снова включился. Побегал там с вами возле кустика. Больше там сигналов не было, кроме пенициллина. Вышел сюда вот на поле. Тут крутился где-то с полчаса. Было много сигналов мусорных. Снимать я их не стал. Подошел уже практически к селу. Ну, тут был хороший сигнал. Вот, вот такая яма. Мусор. Ну и вот она находка, друзья. Здесь что-то зелененькое. Была эта монета. Но какая уже мы с вами, наверное, не узнаем. Потому что сохрана у нее нет от слова совсем. Ну что ж, друзья, копаем дальше. Надеюсь, еще что-то будет интересное. Обязательно включусь и буду вам показывать. Ребят, снова включился. Но вот там мы с вами копнули какой-то медный какалик, который при жизни был монетой. Отошли буквально метров 20-30. Снова сигнал довольно-таки неплохой. В этот раз попалась нам с вами вот такая пряжка. Я думаю, что это что-то времен СССР или позднего царизма. Вот такая вот находка. Ну, лучше, чем пенициллиновая пробка, друзья. Однозначно. Копаем дальше. И надеемся на что-то более интересное. Ребят, ну так и хожу. Потихоньку двигаю к машине, так как время мое свободное заканчивается на сегодня. Такое вот поле, ветерок, не жарко. Сегодня ходить вообще классно. Ну и выхожу вот такой пятачок. Вернулся примерно на то место. Где мы с вами копнули 10 копеек царские. И вот, блин, сразу глазами увидел. Потом металлоискателем махнул. Смотрите. Вообще верховая монета лежит. Просто сверху. Давайте посмотрим, что это. Двушка советская. Ранняя двушка. Номинал монеты правильный, а год, к сожалению, нет. 1936, -й, а нужен 27-й. Ну нам, наверное, так вряд ли повезет, хотя надеяться надо, друзья. Ну что ж, копаем дальше. Приятно, что в этот раз попалась монета, а не пенициллиновая пробка. Копаем дальше, друзья. Ребят, ну иду уже к машине. Выловил хороший сигнал. Вот посмотрите. и конечно прыгает, но ну, давайте попробуем. А вдруг дед хабар расщедрится и выдаст нам не пенициллиновую пробку, а что-то интересное. Не выкопали еще, где-то глубже, хотя тут и пенициллиновые пробки я копал с полтора штыка. Не, не выкопали, друзья. И что-то выше стало в и Сейчас пином попробуем поискать. Где-то тут наш сигнал. Сейчас попробуем не задеть его лопатой. Вы копали, да? ВДИ 46. Давайте посмотрим. Звенит классно, но может быть все что угодно. Ух ты! Не, а, вот, друзья, смотрите. Смотрите, что нам с вами попалось. Пуля. Свежая пуля. Скорее всего, сбивали шахеды. Эхо войны. Вот такие вот находки попадаются. Смотрите, какая глубина. Копаем, друзья, дальше. Сигнал был классный, но, увы. Ребят, ну я уже возле машины. Находок и сигналов хороших больше не было. Время мое подошло сегодня к концу находки разложил. Хочу вам их показать еще раз. Вот смотрите, такая пряжка. Вот это вот медная какая-то монета была. Двушка советская. Эту монету рассмотрел я получше. Друзья, это не 3 копейки, это пятак. Но, к сожалению, ушатанный. Порадовал белончик. Ну, не густо, но по нынешним временам лучше, чем ничего. Думаю, на это поле возможно, еще приеду походить. Пенициллиновых пробок тут, конечно, очень-очень много, но ничего. Главное, что есть, где можно походить, заняться любимым делом. А вас прошу подписаться, поставить лайк, поделиться этим видео. Пишите комментарии, друзья. Все читаю, на все стараюсь отвечать. Я думаю, мы с вами еще не один раз встретимся на копе. А на сегодня хочу пожелать вам хорошего дня. До скорых встреч!